У нас продолжается май месяц, он еще заканчивается, но последняя неделя мая. И у нас месяц свободы. И ну, я молился и хотел, конечно, поделиться с вами откровениями и размышлениями на эту тему о свободе. Свободе во Христе. тема называется свобода во Христе. Вообще свобода. Очень интересное понятие. Я, когда готовился, почитал в словарях определение свободы. Вообще интересно же, что такое свобода на самом деле. Это, наверное, одна из самых желанных вещей на планете Земля. Свобода. Люди за свободу, за свободу, отдают жизни своим, проводят войны, поднимают революцию за свободу. То есть люди хотят быть свободными, они ищут этой свободы. Но на самом деле, знаете, вообще свобода интересная явление. То есть абсолютная свобода не существует. То есть, в принципе, если человек хочет быть абсолютно свободным, то это невозможно. Человека надо оторвать от земли, поместить в абсолютный вакуум, изолировать от всех людей, от воздействия всех сил физических, духовных, душевных, и вот тогда человек абсолютно свободен. Но мы же прекрасно понимаем, что это невозможно. В принципе, невозможно. Поэтому свобода как таковая, это настолько субъективное понятие, то есть как бы она рассматривается в позиции, когда свободен от чего. То есть если рассматривать свободу, то ее можно рассматривать только в позиции, когда ты был где-то в рабстве, а потом получил свободу. Вот тогда ты осознаешь и понимаешь, что такое свобода. Потому что просто так свобода понять сложно. Но в свободе говорится и в битве, и о свободе много же написано, песен, сложено стихов, много картин нарисовано свобода, действительно же волнует людей, и мы поговорим все на с вами о свободе. Я прочитаю Иакова, ну, Иан, извините, Евангелия Иоанна, 8 глава, с 30 по поста 15 Евангелия Иоанна, 8 глава, с 30 по после 15. и на основе этого слова да. Когда он говорил это, многие уверовали в него. Тогда сказал Иисус к в него людей, «Если прибудете в слово мое, то вы истинно мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными». Ему отвечали, «Мы семя Авраамова, и не были никому никогда. Как же ты говоришь, делаешь нас свободными?» Иисус отвечал, Истина, истинно говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха. Но раб не пребывает в доме воли вечно, сын пребывает вечно. Итак, если сын освободит вас, то истинно свободно будет. Знаю, что вы сын Авраамова, однако ищите любви меня, потому что слово мое не вмещается в вас. Я говорю то, что видел у отца моего, а вы делаете то, что видели у отца вашего. Сказали ему я, отец наш есть Авраам. Иисус сказал, если бы вы были дети Авраама, то дела Авраама не делали. А теперь ищите убить меня. Человека, сказавшего вам истину, который услышал от Бога. Авраам этого не делал. Вы делаете дела Отца вашего. На это сказали ему. Мы не от любого дня не рождены. Одного я имею отца, Бога. Иисус сказал, если бы Бог был Отец ваш, то вы любили бы меня, потому что я от Бога пришел и пришел. Ибо я не сам от себя пришел, но Он послал, что меня. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего. С моего. Ваш отец делал, и вы хотите исполнять похоть отца вашего. Он был человеком убийца от начала, и не устоял в истине. Ибо нет в истины. Когда говорит ложь, говорит свое. Ибо отец вложить, то он отец служит, но он и отец служит. А как я истинно говорю, так и верите в нет. Вы знаете, первое, что я хотел рассмотреть, это свобода, на самом деле, которую ищут как люди. И эта свобода зачастую сводится к тому, что люди хотят быть свободными от Бога. Свободными от Бога и от влияния церкви. То есть на самом деле люди ищут этой свободы. То есть они это вуалируют разными там, названиями, то есть мы хотим там, подняли сексуальную революцию, подняли еще какую-то революцию, то есть подняли свободу женщин, там, то есть все-все на самом деле люди бунтуют против церкви и Бога, потому что они хотят быть свободными от Бога. Потому что они думают, что свобода заключается в том, чтобы делать то, что хочется. То есть люди ищут такой свободы. На самом деле люди хотят делать то, что им хочется. И поэтому они думают, что в этом заключается свобода. Но мы прочитали самое сами известное. Само то есть вот я еще раз прочитаю, 44-й «Ваш Ваше дело сделал, и вы хотите исполнять Бог отца вашего. Он получил появиться от начала и не стоял быстрее. Люди думают, что они хотят делать то, что им хочется, и в этом заключается свобода. Но знаете, в этом заключается в самый большой обман. На самом-то деле, люди делают не то, что они хотят, а то, что хочет Дьявол. То есть свобода от Бога, свобода от Бога, подразумевает именно то, что люди хотят исполнять волю Дьявола. Знаете почему? Потому что, как таковая свобода, я, мы с вами уже говорили, о том, что это абсолютно вакуум. То есть, это можно сказать. Вы знаете, из математики, помните, есть абсолютно ноль среди точка отсчета координат в одну сторону и во вторую сторону. Так вот, на этом нуле он невозможно, и он, как, он не существует. Мы знаем то, что он есть, но его реально не существует. Есть одна сторона медали, есть другая сторона медали. Поэтому, если люди хотят быть свободными от Бога, то они автоматически принимают сторону противоположного. То есть невозможно быть посреди свободным. Они думают, что они свободны, но они заходят на территорию дьявола. Поэтому, когда люди выбирают свободу, свободу от Бога, они попадают на территорию дела. Дьявол с ними не церемонился. Вы понимаете, что это не джентльмен. То есть он всеми возможными и невозможными способами навязывает свою волю, чтобы люди делали то, что он хочет. Вуалируя это под то, как будто бы это люди хотят на самом -то деле. То есть что это так подается, как будто бы это люди хотят этого. Но на самом деле, на самом деле, люди, когда попадают на его территорию, исполняют его волю. Вот, вы знаете, из-за того, что когда-то человечество пошло по этому пути отказалось, земля превратилась в одну большую карту, ну не карту, а карту такую, скажем так, которая разбита на множество-множество множество разных камер, которая все-таки завалирована, но на самом деле действительно люди, когда перешли, скажем так, отказались от Бога, выбрали свободу, они попали в рабство сатаны. И он делает с ними абсолютно что хочет. И вы знаете, что на самом деле что сказано? Он был человек убийца от начала. То есть, если так посмотреть в корень, чего хочет на самом деле сатана делал, чего? В чем его мечта состоит, его воля, его желание? Уничтожить своих людей. То есть это его самое горячее желание. Поэтому все, что он делает, он делает именно для этого. И если посмотреть на все человечество, на его движение, на весь прогресс, на все те вещи, которые происходят, то все ведет к тому, что люди живут только хуже и хуже. Вот они вроде бы свободнее и свободнее, они живут все хуже и хуже. Болезни только усугубляются, какие-то вещи еще, то есть войны не прекращаются, гуманизм появился, люди все красиво рассказывают, человек творение, человек может сам, сам все делать, совершать. Но на самом деле происходит абсолютно обратно. То есть люди еще больше ослабляются, люди воюют еще больше. Но, мы живем, казалось, бы, в 21 веке, а войны не прекращаются. И войны продолжаются с таких глупых вещей, которые вообще казалось бы, ну, не стоит они выйдут на яйца. то правда заключается в том, что сатана хочет уничтожить этих людей. Это его цель, его желание, и поэтому он стремится к этому. На территории дьявола тоже есть свобода своего рода. То есть, в принципе, он не ограничивает нас в праве выбора своего карта. То есть каждый может выбрать для себя камеру пыток, по его усмотрению. Можешь наркотики, можешь алкоголь, можешь блуд, можешь еще какие-то вещи. То есть их там хватает. И в этом плане он не ограничит, то есть ты абсолютно свободен, скажем так. Эм, ну и я же говорю, как бы, люди в мире, то есть как бы говорят, что в церковь придешь, придешь, ты будешь там ограничен. То есть там тебя ограничат, а вот тут ты абсолютно не ограничен. Это тоже ложность, кстати, это неправда абсолютно. Сюда ограничивают и очень конкретно ограничивают. У него там свои рамки есть. И такие жесткие, что церковь еще не снилась на самом деле. То есть если ты тут, скажем так, в мире решил чего-то достичь, то вот ты думаешь, тут сейчас развернешься, а помнил тут не коздовый раз, уже ничего не можешь сделать. какие-то мечты планы, Он тебя финансовый. раз, а сделаешь он для того, где денег нет. И на самом деле это ограничивает путь здоровья, это только на словах все рассказывается, что ты можешь делать, что хочешь, как хочешь и когда заходишь. А там написано так, кольцо в и будешь делать куда то, что тебе скажут. Поведут куда-то, куда они захотят, а не куда ты захочешь. Но Э, оставим этот пункт, то есть мы все это знаем, скажем так, что на самом деле на Земле происходит. Я хотел бы больше поговорить о свободе в Боге. В Исаии 61 глава, 1-2 стих. Это написано пророчество про Иисуса Христа. Исаия пророчество. Мы прочитаем этот стих. Исаия 61 глава. С 1 по 2 стих. Дух Господа Бога на мне, Ибо Господь помазал меня, благовествовать нищим, послал меня исцелять с сердцем, проповедовать пленным освобождение и узникам открытия темницы, проповедовать лето Господне благоприятно, И день вещения Бога нашего путешествия всех тепищего. Пленным освобождением и узником открытия темницы проповедует лето Господнему благоприятным. Лето Господне, это было в израильском народе, каждые 50 лет такой праздник, когда отпускались рабы на свободу. Если у израильтян, и израильтяне были раба, то каждые 50 лет они отпускались, и он все. Называлось лето Господне в этом дне. Так вот, Иисус Христос пришел на землю для того, чтобы сообщить нам прекрасную новость, что это лето Господнее, духовное, наступило на земле. Сейчас мы живем в этом лете Господне. И написано пленное освобождение и открытие темницы. То есть, когда пришел Иисус Христос на землю и умер, произошло какие-то вещи. То есть на самом-то деле написано, что Христос отобрал ключи от ада у сатаны и двери открыл. Но никого оттуда не догоняет. Он приглашает людей перейти с той территории на этого. До Христа это было невозможно. Двери были закрыты навык. Да. И это рабство было, скажем так, заслуженным, и люди не имели права оттуда выйти. Когда Христос пришел на землю, Он сказал, что лето Господне я возвещаю. И открытые темницы. И темы-то сейчас открыты. И на самом деле, я живу сейчас доступ из царства Сатаны, из темницы на территорию Господа, Бога нашего, свободный. То есть Иисус Христос открыл этот доступ. И Он приглашает всех, скажем так, желающих выйти на, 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 на свою территорию. На его территории мы тоже понимаем, что э, тоже есть какие-то правила. Какие-то есть границы, какие-то правила. Но я вам скажу так, если у сатаны на территории его предела, я говорю, что Он только озвучивает, что вы там свободны, на самом-то деле Он вас загоняет в такие рамки, что свободы вам и даже не стать не приходится, только на словах это свободы. то на территории Господа есть границы, есть правила, но в этих пределах вы свободны. То есть Бог вас ничем, скажем так, ничем не составляет, ничем не делает. То есть свобода во Христе определяется тоже свободой выбора. То есть Бог дает нам право выбирать его или оставаться там в тюрьме, это наш выбор. То есть Бог нас на своей территории не ограничивает. Если сатана свою волю навязывает, то Бог Отец свою волю предлагает. То есть если ты хочешь исполнять его волю, пожалуйста, написано в Писании, это же их, да, и когда Иисус Навин, он становился на служение, он сказал такие слова. Вам избирать благословение или проклятие. Я и дома не будем служить Господу. То есть Бог предлагает нам выбор. И он свою волю не навязывает. Он нам предлагает выбрать свою волю. Свобода воли, человек в Боге, кто это свобода выбора. Ты выбираешь благословение или проклятие. И когда человек вступает на территорию Бога, вы знаете, есть еще одна свобода, которую которой бы я хотел бы поговорить. Мы ее читали в этом первом своем стихах Иоанна. Я прочитаю еще раз, Иоанна 8 глава, 32-36 стих. 8 глава, 32. И познайте истину, и истина сделает вас свободными. Ему отвечали, мы семя Авраамова, и не были рабами никому никогда, как же ты говоришь, сделается свободным». Иисус отвечал, истина, истина добрый вам, всякий делающий век, есть раб вреда. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Иисус говорит о свободе. И знаете, что он, интересно, к кому он обращается? Он не обратился уже ко всем людям. Написано перед этим, он сказал, Тогда сказал Иисус кто в Него от миудей. Он сказал тем, кто же поверил, что Он Иисус Христос. Для того, чтобы перейти на территорию Божию, достаточно одного единственного действия – покаяния. Написано, что всякий, кто будет веровать в Иисуса Христа, будет спасен. Другого ничего больше не надо. То есть для того, чтобы попасть на территорию Бога, нужно просто поверить в то, что Иисус Христос есть в Сын. И вот эти люди поверили в то, что Иисус Христос есть Божий. И они уже спасены. И вот Он обращается к ним и говорит им, и говорит такие слова, и познайте истину, и истина сделает вас свободными». Вы представьте себе, что на секундочку сейчас Христос пришел бы сюда в зал, и к нам христианам, которые уже по много лет верующие, которые недавно покались, я обратился с такими словами. И познаете истину, и истина сделает нас свободными». Вы скажете, так мы вообще уже верующие, мы уже христиане уже как-то давно, мы же какая уже же свободный. Но дальше он говорит такие слова. Всякий делающий грех есть раб греха. И вы знаете, я задумался об этом очень сильно. Почему он обратился именно к тем, кто уже уверовал? Казалось бы, зачем им эти слова? Не мог было бы идти и говорить это тем, которые еще не уверовали дальше убеждать, верить в Бога. Но те, которые сделали первый шаг, он им сказал про второй шаг. Вы знаете, давайте так говорить на чистоту. Поскольку мы не были верующие, у каждого из нас есть какие-то грехи. Вы знаете, это наставничество называется дерьмой. Мне почему-то это осколки называется с прошлой жизни, скажем так. Как угодно это назовите. Но это то, что мы притащили с тобой из того царства. Это можно сказать, знаете, то есть, как бы мы перешли, но с тобой притащили свою такую одну вот, маленькую комнатку, скажем так, за решеткой. Куда мы иногда забегаем и закрываемся. И, ну, это так шутка, смешно, но это на самом деле не смешно. Сюда этот список, я же можно перечислять, я когда листал, я пытался записывать, я понял, что это бесполезно. Этот список можно продолжать очень долго, долго, долго. Крики, распри, ссоры, злоба, зависть, злоречие, непрощение, обиды. Э, то есть как бы там длинный, длинный список. Плохо течей. То есть такие вещи, которые действительно у христиан, у нас они есть. У нас они есть. И эти осколки, они, знаете, влияют на нашу жизнь. И очень сильно влияют на нашу жизнь. Я прочитаю Иоанна для э, в Исаии, я третий стих специально не читал, там продолжение, скажем так, Христоса Христа, Исая 61 глава, э, третий стих я прочитаю. Первое о том, что говорит, что Дух Господь Бога на мне, Он помазал меня, пролетный Господня, и третье, Воскреститься следующем на сегодня, что им вместо пепла дастся украшение, вместо плача или радости, вместо унылого духа славная одежда. И назовут их сильными правдами, насаждением Господа по его. Какие прекрасные слова. Аминь. Следующим на сегодня. То есть радость. Все, мы это читаем и иногда думаемся. Еще много таких благословений, которые написаны. Говорят, а почему в нашей жизни это не работает? Ну почему у меня в жизни этого нет? А потому что есть эти осколки. Есть вот эти твердыни, которые периодически отравляют нашу жизнь, которые действительно... Знаете, я тогда, когда готовился, то есть, Бог дал мне откровение, что твердыни опасны тем, они не просто есть, и они себе есть, что а есть. Вы знаете, твердыня, на самом деле, это как раковая опухоль, только на, на нашей душе. Раковая опухоль живет всегда не просто так, она не просто есть, она завоевывает территорию, она есть, она растет, она пускает корни, она захватывает все ближайшие территории без соответствующего лечения приходит к такому состоянию, которое в медицине называется несовместимость жизни. То есть рано или поздно враг и обувь когда будет в это состояние, говорят, несовместимость жизни, то есть уже список. То же самое происходит в духовном мире. Если эту твердыню не лечить, то она будет завоевывать территорию все больше и больше и может привести к тому, что человек просто уйдет в Бог. Он не умрет физически, нет. Но он уйдет в Бога. То есть что духовно он погибнет. И... Почему я все это говорю? К тому, что нам надо лечиться, нам надо действительно лечить эти вещи. И есть лекарства. Бог бы не сказал бы, я говорю, об этом, если бы не было лекарств. И первое лекарство, еще раз говорю, восьмое понятие, из первых книг, простите, написано, еще раз прочитаю, Иоаннов. Когда он говорил это, многие веровали, тогда сказал Иисус, уверовал в Него, если прибудете в Слове Моем, то вы истинно получите. И познаете истину, и истина сделает вас свободным. Первое лекарство это пребывать в Слове Божьем. То есть самое первое лекарство, друзья мои, это вот слово Божье. То есть его надо полюбить. Оно не всегда сладкое. Лекарство за шестую кожу. И оно очень часто вначале неприятно, но потом оно имеет, скажем так, свое действие. Поэтому слово Божье нужно полюбить. Еще тут важное слово сказано «пребывает в слове моем». Не читает раз в месяц периодически, вспоминая когда-нибудь на Пасху, ну или еще на какой-нибудь праздник. «Пребывает в слове моем». То есть пребывание в Слове подразумевает каждодневное чтение Библии и размышления о ней. Каждодневное. То есть как бы пребывание это подразумевает каждодневное пребывание. И когда мы будем пребывать в Слове Божьем, написано следующий шаг. Вы познаете истину. Мы знаем, что истина это Иисус Христос. То есть, во-первых, что мы познаем, мы познаем самого Иисуса Христа. То есть мы познаем, кто Он, какой Он, и мы действительно просто познаем это, мы должны пропитаться Иисусом Христом. И второе истину, которую мы познаем, мы узнаем о том, что на самом деле есть у нас, и, чем это для нас чревато, потому что очень часто мы с этим настолько свыкаемся, что мы даже просто уже забываем понятия не имеем, что у нас есть. Про явные мы хорошо знаем, но про такие вещи, как там три, ну, какие-то крики, которые там рассказывают, да? это первое лекарство. Второе лекарство, которое, знаете, обычно таблетку забивают не все могут подряд, но вот мы сутку есть, какие умеются. Но, конечно, она обычно застает ее, а вот тут невозможно это период, потому что она станет по переговору, и можно задохнуться. Так вот, ее запивают. Вы знаете, второй лекарство, а которое я нашел Библии, это 2 Коринфянам послание, 3 глава, 17 стих написано. 2 Коринфянам, 3 глава, 17 стих написано. Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода знаете, то есть Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. Я вам скажу, чтение Библии без исполнения Духом Святым мало чем полезно будет для вас. Вы можете знать, но по-настоящему, контакт, как написано, проникнуться или исполниться, или понять, или действительно как познать, познать истину, можно только, когда ты действительно читаешь Библию и исполняешься Духом Святым. Когда Дух свободи открывает, когда эта таблетка проталкивается водой И вы знаете, вообще, я размышлял об этом, об этой свободе. И вот я, как бы когда вначале начале говорил, что свобода совершенно не существует. Но в Боге, в принципе, есть такая свобода. В ней постоянно пребывать, конечно, может не получится, но в момент поклонения человек переживает такую свободу. Для него перестает существовать все абсолютно. Когда реально Бог приходит к человеку, вот эти мгновения. Присутствие, наполнение Духа Святого. Для человека как Иисус существует, он абсолютно свободен. Он при Богом находится, и ему как бы все остальное не важно. И вы знаете, я думаю, я получил такое откровение, которое хотел с вами поделиться, что присутствие Бога или присутствие Духа Святого у нас, это в принципе естественная среда обитания для человека. Он был сотворен в присутствии Божьего. То есть когда Бог сотворил человека, в Эдемском стул, он был, да, он был отрожден, но он был в присутствии Божьей постоянно. Это была естественная среда обитания для человека. Бог его самолюбил. И когда человек оттуда выдернули, я в знаете, когда достаешь рыбу из воды, то она недолго долго может пожить, правда, и Все какое-то время она месяца, потом она едет дышит, а потом все. И я думаю, что почему так сильно человек научил? Первые люди жили, которые по 900 лет жили, то и побольше. Чем меньше человек пребывает в присутствии Божьем, тем хуже и хуже для человека скажем Потому что он был изначально создан для своей среды, где его среда питания это присутствие Божье. Это реально присутствие только за жизнь. Поэтому для того, чтобы нам быть свободными, для того, чтобы, как сказал Христос, истинно сделает вас свободными, чтобы Иисус Христос Господин, вам нужно два Слово Божье и не сухая пустая молитва, а молитва с исполнением Духа Святым каждый день. И тогда действительно как бы, мы будем получать свободу от наших грехов. То есть Бог будет истинно нас будет освобождать. тогда эти осколки не смогут нам причинить вреда. Аминь. И в принципе как бы все, что я хотел сказать. То есть, я хотел что чтобы мы поднялись на молитву, чтобы мы сегодня помолились. О том, чтобы Господь вложил в ваше сердце любовь, в Бог того, чтобы в наших сердцах была жажда и ревность по молитве. Потому что, в принципе, эти твердыни просто молитвы другого друга не получится. То есть просто молитва на них не действует. То есть эти вещи сидят очень глубоко и нужна сильная вмешательство, сильно действующее лекарство. То есть рак просто таблеткой не излечивается. Там уже используется тяжелая артиллерия. также же само с этими вещами, особенно которые закоренелые, которые долго у нас сидят. То есть нам действительно нужна от тебя. Нам нужно глубокое изучение защитой Слова Божьего и присутствовать Бога Мы помолимся сейчас, чтобы Господь благословил в наших сердцах, были наполнены жаждой и беременностью по Слову Божьему и по искусству. Драгоценный Господь, Господь Иисус, мы благодарим Тебя за все, что наших Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты спас нас и привел нас в свою территорию. И Ты хочешь, Господь, другие свободы. Потому что Слово твое, дала тогда Чтобы Господь ты желаешь, чтобы мы все были свободны, Чтобы все были в свободе. И я благодарю Тебя, Господь, за то, что ты хочешь, когда нам свободу, Господь Иисус, потому, Господь, ты дал нам Господь, настолько действительно настолько сильное оружие, настолько сильное лекарство, Господь, это. Твое слово и Твое присутствие Господь, для нашей жизни. Я знаю, Господь, что само слово, Господь, Господь, но мало чем такое, но когда Ты Господь, приходишь когда открываются твои истины, когда открывается глубины твоих истин, Господь вот это наше сердце очищается. И в твоем присутствии, Господь, он по-настоящему свободен. По-настоящему свободы. И я знаю, что церковь твоя нуждается, в Господском очищении. Мы все нуждаемся в том, чтобы Господь в наших душах очищает, Господь, мы хотим быть свободны. И я прошу тебя, Господи, вложи в наши сердца ревность, жажду, Господь, это жажда по слову Твоему, Господь, свят, чтобы мы каждый день, каждый день обращались к Нему и каждый день искали к лица. Каждый день, Господь, хоть на какое-то время Он пережить Твое прикосновение, исполнить Твоего Духа Святого, Господь, свят. чтобы Господь, если выходя из дома, были наполнены Духом Божьим, чтобы ничего к нам не приставало, чтобы Господь это был были наполнены Духом Божьим. Благослови нас, Иисус Спасибо, за Господь, за Я благодарен Тебе, Бог и у нас сейчас будет еще одна молитва. Если в этом зале есть люди сейчас, которые еще не пережили на территории Господа, которые еще не призывали в свою жизнь, именно чувствовать Или, может быть, вы уже его отошли. Сейчас есть такая уникальная возможность. Выйти вперед сейчас. Мы помолимся. Помолимся, чтобы Иисус Христос простил вас очистил. И чтобы мы действительно стали территорием Господа И получить свободу. Двери открыты. Бог приглашает но решение всегда за человеком остается. Бог не силы. Бог не улавливает людей с Царства как делает Сатана. Бог открыл все дверь, приглашает. Поэтому сейчас есть такая возможность просто выйти наперед и мы помолимся с вами. Если есть сейчас зарплаты перед, не стесняйтесь, проходите вперед. Вы ну, просто совершим простую молитву. Молитву покаяния. Мы подождем, когда как просит, что Если вы чувствуете сердце, не стесняйтесь, выходите. Не нужно стесняться. А сейчас будем молиться. Я буду говорить, что вам это выпуск, вы хотите заниматься. Если в зале есть люди, вам не хватает смелости выйти. Повторяйте, что вы хотите. Дорогой Иисус, я верю, что ты Господь, который умер за мной убийцей. Прости меня, очисти мое сердце, войди в него, встань в Господом. освободи меня от всяких зависимостей, от всякого греха. Я хочу быть с тобой в жизни. Будь моим Богом. Спасибо, Игорь, что ты простил и принял. Аминь. Давайте помолимся Богу Спасибо, Игорь, Господь Иисус за то, что ты, Господь, спасаешь, за то, что ты продолжаешь, Господь, освобождать меня. И я прошу благословить. Благослови сердечко ваше, восстановление и Господь. Будьте ее Богом, будь ты рядом, благослови ее, ее семью, и те, и во имя Иисуса Христа. Господи, веди ее в этой жизни, Господь, благослови во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте, Господь, это возвращение. Thank you. Мы благодарны Тебе за сегодняшнее служение, Господу. Мы благодарны Тебе за Твою милость и Твою любовь. Мы благодарны Тебе за Твое присутствие. Мы благодарны Тебе, Господь, за наши дети, за это Но... Спасибо Тебе, Господь. Мы за все благодарим Тебе, Господь. За то, что Ты был здесь, и что живо. За то, что мы могли, Господь, приходить к Тебе, Господь, и Тебе и открыты. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Мы благодарим и пославляем Тебе и просим Тебя благослови нас, Господь. Благослови, когда пойдем в нашу Дай нам действительно, Господь, довести этот свет на мир, Господь. Во имя Иисуса Христа. Благословим Иисуса Христа. Спасибо вам.